Все отвалит, и мудрый говорит: каждый костер когда-то догорит. Ветер целует, развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудо. Это чудо все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег. Он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Приветствую в данном видео и для начала разбора строй. Стандартный строй, не обращаю внимания на каподастр, у меня гитара перестроена на полтона ниже. Поэтому играем в стандартном строе. И давайте сразу разберем то, как играть перебор в данной песне. Он может быть варьированный, поэтому Макаревич играет варьированный, так сказать, перебор, и поэтому особого внимания уделять не следует. Именно то, как в точности сыграть так же, как Макаревич, например. Поэтому есть основной такой перебор, которым можно играть всю песню. Также я разберу ритмический рисунок, когда он играет в акустике, иногда более ритмично, так сказать. Итак, давайте разберем. Начало у нас аккорда С. Такой вот перебор. Бас. Затем у нас пятая струна здесь. Бас. 4, 3. И потом бас и 1. Затем у нас снова бас и 2. Такой перебор получается. Сначала можем сыграть с мизинцем на первой струне третьего лада, вместе пятую и первую.
Также мы можем менять бас. Это так называемый шагающий бас. Мы играем бас попеременно пятую, четвертую. Два раза играем этот аккорд С, и затем переходим на D. Играем тот же перебор, только с четвертой струны. Здесь мы играем бас 3-2, бас 1, бас 2. И теперь аккорд ЕМ обыгрывается более интересно. Таким вот образом мы обыгрываем. Вначале играем шестую струну бас, потом 4, 3. Затем бас и мизинец зажатый на первой струне третьего лада. Потом бас 2, 1. Затем 4, зажатая на втором ладу, 4, 1, и в конце 4, 2. Два раза это обыгрывается. Так, сыграю. Повторение. Это был проигрыш, и затем у нас идет куплет. В куплете мы играем ЕМ, также аккорд, тем же перебором 4 раза. Затем аккорд G с шестой струны, попеременно с четвертой. Затем D. Два раза по два, получается, сыграли. Так, это у нас играется таким образом куплет, и в припеве мы играем С один раз, G один раз, D. Снова С, HM и EM. Два раза. С, G, А. Играем мы с пятой струны. Также. И С играем 3 раза. HM один раз. И проигрыш. Таким вот образом играется данная песня. Если возникнут какие-то вопросы, вы, пожалуйста, их задавайте, я обязательно на них отвечу. Так, и да, забыл, как играть ритмический рисунок. Здесь мы играем таким образом. Попеременно. Бас, пауза, вниз, вверх. Вниз ударяем средним пальцем, вверх мякотью указательного пальца. Затем снова бас, вверх, вниз, вверх. Можно играть одним пальцем, все.
Потренируйте обязательно ритмический рисунок, чтобы он у вас хорошо получался. Ну, надеюсь, у вас теперь не возникнет никаких вопросов. Благодарю за заказ разбора. Пожалуйста, пишите в контакты, я оставлю снизу. Пишите личные сообщения и договоримся о разборе какой-либо песни. Благодарю. До свидания.